Пап, я тебя люблю. Спасибо, я тебя тоже. Пап, скоро день отца. Я тебя очень хочу поздравить. Ты у меня самый лучший и самый любимый. Ты заранее уже поздравляешь. Пожалуйста, все. Хорошего тебе дня, целую. Взаимно тоже все люблю. Пока-пока. Привет, пап. Я тебя люблю. Спасибо, Рикуш. Я тебя тоже. Скоро день отца. Я просто хотела тебя поздравить. Спасибо, что ты у меня есть. Ты у меня самый лучший. И я очень рада, что ты мой папа. Спасибо, приятно слышать такие слова. А я горжусь, что ты моя дочь. Спасибо, пап. Быть отцом – непростая задача. Быть ответственным нужно всегда. Быть отцом – это многое значит. Это значит любовь на готовь.